Как здорово танцевать под живой оркестр. Я думаю, что в следующем году у нас теперь появился такой опыт, и мы его обязательно продолжим. Давайте поблагодарим наш оркестр, потому что он завершил свою программу сегодняшнего бала. Пожелаем всем ребятам здоровья, счастья и с наступающим днем защитника Отечества. Спасибо вам большое. внимательно слушаем. В нашем зале много интересных людей и необыкновенных судей. Есть среди нас поэт, о котором упомянул в своей книге «Голубая моя планета» космонавт, герой Советского Союза Герман Титов. Книга вышла на свет 40 лет назад. Герман Титов пишет в одном из сборников стихов ленинградских поэтов я прочитал стихотворение, внимание, Германа Великого, которое называется Женом космонавтов». И далее он полностью в своей книге приводит это стихотворение. И вот прошло 40 лет, и этот поэт оказался в звездном городе. Здесь с нами встречайте Герман Великого! Вот ведь как судьба повернулась! Герман Ленианинович приехал к нам на бал в качестве участника ансамбля исторического танца «Полонез». И сейчас ему предоставляется уникальная возможность спустя 40 лет прочитать стихотворение свое именно жене космонавта Юлии Новицкой. Микрофон можно? Тоном Космонавт. среди знаменитостей, среди актрис, в дым дымке синего экрана, вы не заметите их нежных лиц, их балуй нечасто крупным планом. Для них тревожно проплывает ночь, и стоит ужин долгими часами, мужьям бессильны чем-нибудь помочь. Они а лежат, открытыми глазами. И все-таки совсем ли в этом суть. Когда корабль космический вернется, сияние славы их мужья несут, а тяжесть славы женам достается. Аплодисменты. Спасибо большое. Проходите, пожалуйста, дамы. На место, я думаю, что Юля, расскажите, пожалуйста, Олегу о нашем таком вот уникальном случае, понимаете, что э, звездный городок притягивает всех. Вот думали, живя тогда в Ленинграде, да, Герман, что вам придется спустя 40 лет назад быть в звездном городке и прочитать это стихотворение, а вам это услышать. Спасибо огромное. Аплодисменты Юлии и Герману. А сейчас uh, у нас ансамбль. Uh,